Спасибо за внимание. Это была композиция Карлоса Сантаны. И хотел добавить, что вы можете приобрести мой диск. В этом альбоме 11 инструментальных композиций, в том числе только что прозвучавшая. Она третья по счету идет. Стоимость диска 100 рублей. Записано на студии, качество хорошее, все реализовано. Кто заинтересовался, обращайтесь. Еще раз спасибо за внимание. Желаю всем счастливого пути, хорошего настроения и отлично провести эти выходные. Всего доброго.